Так, дорогие мои девочки, любуемся моим новым костюмчиком. Леопардовым, розовым, офигительно крутым. Взяла, короче, с Wildberries. Как вам мой новый бабский костюмчик? Вот я секси-мекси. Или как говорят, секси-мекси. Ой, секси-шмекси. О, бля, вообще круто смотрится, да? Но единственное, когда он натягивается, да, он вот здесь вот прозрачный немножко становится, цвет меняет. Прикиньте, вот в этом месте натянулось, и сразу же поменял цвет. Именно вот в этом месте. Странно, конечно. А так вообще прикольненький, крутой. Короче, все вместе около 3000 вышло. 2800. Петли 3Х. И Господи, что с ними? Ты мне что, собралась подвешивать, что ли? Да, сегодня что-то интересное будет. Аня собралась меня подвешивать, походу дела. Она практикует такие вещи со своим мужем. А что, нет, что ли? Нет? Сама рассказывала, она рассказывала. Ты никогда не занимаешься? Нет, мы с тобой никогда не занимались такими вещами. Подвешиванием. Эти петли когда придумали? Эти морские, хотите, американские? Давай-ка пирожок свой положи. Сначала покажи, что делать. Назад, через таз, это ты уже умеешь. Подъем колен. Давай. Раз. Я занимаюсь, а это ест. Как всегда. Как всегда. Обидно даже. И, Вот твой и любимый. фигуры отличные. Как так вот. Вот по жизни так же. Кому-то везет, а кому-то нет. Давай, не причитай, не причитай. Колено наверх не забудь, да. У нас вот такая модификация. Да, есть колено доминантный, есть тазодоминантный. Вот сейчас нам важна жопа. Нам всегда важна попа. Конечно. Так, ты там считаешь? Нормально, ты упражнение делаешь. Я делаю упражнения и любой Даже пирожочек свой не успела съесть. Я просто завтракать утром не успеваю и иду с собой беру. Вот эти вот наколенники тоже на Wildberries взяла. Почему? Потому что у меня, когда я делаю упражнения, всякие приседания, да, коленки прям болят. И я не у меня слабый. И прикиньте, вот эти наколенники купила на Wildberries. Они, вот одна пара 1000 с чем-то стоит. И представляете, помогают. Когда раньше делала приседания вот такие, да, у меня прям коленки болели, какой-то дискомфорт был, да, а сейчас прямо они придерживают чашечку и вообще круто, потому что у меня проблемы с чашками. Кстати, вот эти, я думаю, наколенники можно брать людям, которые делают тяжелую физическую работу и идет нагрузка на ноги. Вот поварам, кстати, вообще хорошо было бы. Вот это тут наколенники придерживают очень хорошо. Лежачий полицейский не купи. Где музыка? Музыка нас связала, тайною нашей стала. Бляха-муха, авария, жалко женщину стукнулась, почему-то похоронена катакай. Бензин есть, нет? Что-то странно, никого нету. Вообще бензин есть, нет вообще? Или сейчас уже бензин все нормализовалось? Я так и знала, что здесь подвох какой-то. Бензина ни хрена-то оказывается нету, Нянбаше. Видите, а что не могут написать, что ли, Нянбаше, что бензина нету? Какого хрена? Куте. Килиптухтанем банда называется. Как меня сейчас здесь вообще разворачиваться? Мне только туда можно уходить. Это что такое? Мне здесь можно интересно развернуться? Ладно, я буду нарушать что-то с вами. Мне кажется, нельзя было здесь развернуться. Астафирулла, мынау бесекке танкішігінен есіріп алған охренеть. Господи, сағат егет ертең сәкке. Ол уже есірек. Уф, алмақтан тұрды.
фору ты дашь. Смотри на себя. Но тебя даже молодые не могут догнать. Ты вообще монстр. Ты титан. Ты царица. Ты мотиватор. Молодец ты. Ты все можешь. Для тебя нет слова «не могу». Все ты можешь. Любую вершину ты возьмешь. Все в твоих руках. Муха. Сейчас же Аделина приедет. Мы сегодня с Аделиной будем готовить ПП-рецепт. Аделина жестко на ПП сидит. Она редко когда вредную пищу кушает. Вредную пищу, наверное, она только у нас кушает. Я сейчас ее попрошу, чтобы она мне помогла, мы с ней этот приготовим с Аделиной. ПП-пирожки. ПП-пирожки ели когда-нибудь? ППшные пирожки. Хочу заморозить, чтобы утром не заморачиваться. Встал, быстренько раз, приготовил, уже все готово, у тебя в морозильнике лежит. Блин, я опоздала, да-да-да, я знаю, привет. Ну, прям как та самая фитоняшка, которая, типа, Да? ходила утром на пилатес, да. Я меняю Что свой это за- образ. Что это такое? Это моя сумка. Сейчас, подожди. Прикольно. На, возьми. Всем нравится эта моя Да, сумка. вообще, она выглядит как шпиц. Это, между прочим, из детского мира. А я думала, скажите, это, между прочим, из шпица сделано. Я подумала, брат. Может, вам Прикольная же, да? шпицы надо завести. вот Да. такого. Знаешь, свою кофточку. Она теперь моя. Нет! Я, кстати, ее заберу себе. Нет! Аделина, хоть что ты мне хоть раз подари, блин! Блин, Нет, Аделина, не отдам. Нет. Все, ты ее уже полгода уже не носишь. прям месяц она лежит. Вы, кстати, не чувствуете, да, от нее запах пота? Нет, я ее постирала вообще-то хорошенько. Купишь себе новую, хоть раз бы что-нибудь своей мачехе подарила. Кстати, Аделина мне ничего не дарит. Я ей много чего дарю, а она мне ничего не дарит. Вот даже вот эту кофту свою пожалела, которая, знаете, 6 лет носит, да, и не хочет отдавать. Это ее вообще-то кофточка, вот эта вот. Вот, смотрите, и то вот увидела, я то, что ее хорошенько выстирала, погладила, привела ее в порядок, да. И представляете, она увидела, что она в хорошем состоянии, и сразу такая, я ее заберу. Я говорю, а Всё. Зайка, спрячь ее от мамы. Куда подальше? Говорю, спрячь ее. Ты прям так и сказала ей. Нет, я просто сказала, убери ее куда-нибудь. Она говорит, я спрятала. Как вы ее нашли? Вот так вот, а. Уметь надо, я ее искала, блин. Она мне понравилась, я тебе сразу сказала, дай мне ее. Ну ладно, Аделина, что тебе? Ладно. Ну все, спасибо. Умею я выпрашивать, умею. Что, ты голодная? Я просто знаю, сколько я в ней потела. Ну ладно, потей в другом. Ладно, хорошо. В другом потей. Ну это же не мне носить. В целом, как бы, окей. В смысле В кому? смысле, вы не брезгаете то, что я в ней потела? В смысле, а зачем я буду брезгать? Я же не ношу ее, я же ее постирала же после того, как ты потела в нем. Нет. Ты, может, еще что-то в нем делала? Тренировался и потела. Да? Ну ладно. Может, ты в другом месте потела в нем, я не знаю. А тут ты такие странные вопросы задаешь, вы точно не брезгаете? Я бы брезгливая, типа, я бы ни за что бы не надела за человеком, то есть, если он потел в одежде. Прикиньте, вот, кстати, Кроме Азалии. кстати, вот многие, между прочим, так говорят. Я когда выпрашиваю у кого-нибудь одежду, да, если мне что-то понравится, я же выпрашивать начинаю, и люди, когда мне дают, и потом мне подписчики начинают писать, типа, как вы не брезгуете чужую одежду носить, это же стрёмно, говорит, вообще-то ношеную одежду носить. А что такого? Господи, мы не привередливые. Это у нас это с деревни, с детства осталось. Мы же донашивали за сестрами, за тетками одежду, и поэтому для нас это в порядке вещей, и все нормально. А сейчас вот поколение такое, да, для них это стрём. Фу, ты чё ты одежду взяла поносить? Ты чё, с ума сошла? Нет, а для нас это в порядке вещей. Потому что мы всю жизнь за кем-то донашивали. Потому что не было одежды. Я считаю, это нормально. И вот я сейчас за Аделиной донашиваю. А чё, я ее джинсы таскаю? Чё еще я таскаю? А она мне еще платье привезла. Вот это платье. Какие джинсы? Слушай, какие Какие джинсы? джинсы? Ты же мне черные джинсы дала, мама, что ли? Реально? Да, черные. Я не помню. Ты забыла Да. уже? Охренеть. Когда я тебе приходила, ты платье доставала, пиджаки. да, может быть. Смотрите, она... Может быть, ты хочешь сказать, бляхонька, я у тебя сперла, что Я ли, не бля? помню уже. Я когда переезжала, у меня целых 2 пакета к подружке уехала, я помню. Чё Много еще вещей. чё А ещё я у тебя всё- есть я всё- маленькое? Всё выкинула уже. Нет, все, что вам было, я вам отдала. Все остальное, вот это платье подошло? Я еще даже не успела померить, померить. прикинь, у меня времени не было. Слезы, сопли. Мне так неловко иногда. Я даже в зале плачу. Я плачу, Да? все равно делаю, да. Я думаю, блин, стыдно уже DDX работать, они там... Это тебе, это твой характер закаляет, это очень Ну хорошо. да. Это тебе для роста надо было.
что ты сейчас дисциплинируешься. Ты, наверное, сама уже, чувствуешь, что ты другая становишься, да? Потом как-нибудь такой рилс сделаю, я так скажу, вот вы мне говорили, Да. а я смогла. Я вот только на зло, наверное. Потому что мне недавно, короче, мальчик, с которым я училась в одном потоке, он уже устроился в DDX, но он, пометка, он до этого работал тренером, то есть он уже с опытом был. И он мне недавно такую вещь интересную сказал, говорит, вот знаешь, когда, говорит, мы практику проходили, у тебя, говорит, настолько все плохо было, что, говорит, я на тебя смотрел, и я думал, вот кто из присутствующих, но ты точно тренером, типа, не будешь, типа, ты сдашься сразу же. А теперь я, говорит, смотрю, как ты, типа, ходишь, стараешься, у тебя, да, настырный, я, говорит, поменял мнение о тебе. Вот Так видишь? приятно было, да, вообще. Это, наверное, тебя мотивировало. Ну, я вот тоже, например, уже по-другому на тебя смотрю, то, что ты не бросаешь. А то у тебя же есть привычка, блин, начинать бросать. А что я начинала, бросала? Учебу начала, бросила, автошколу начала, бросила. У тебя много таких моментов было? Ну, это, типа, видите, наверное, типа, дело мотивации. Автошкола, когда ты понимаешь, что ты машину себе не купишь в ближайшее время. Ну, и в целом, типа, ты не понимаешь, зачем тебе это. Ты знаешь, что ты не купишь машину в ближайшее время? Не Господи. знаю, но... Ты же хорошо зарабатываешь. Могла бы купить себе машину запросто. Не знаю. Как это не знаю? Ты просто, наверное, машина, типа, у тебя сразу, наверное, ассоциируется машина BMW, Mercedes, поэтому ты с другого угла заходи, немножко попроще. Окушко? А почему бы и нет? Это опыт, пока ты наберешься опыта, окушка, зато ее не жалко, не баше, хоть она бордюрдің үстіне отыр, хоть тыкілянда. Можно без тыкыля? Я же на Матизе, поэтому так и ездила. Мне вот такой надо пить, получается. Да, но вот эту, короче, штуку тоже смотрите, есть исследования, в каких-то из них заявлено, что 25 грамм, а потом на исследования отправляют, там нифига не 25 грамм. Да? Да, где-то 10. Вот Где-то говнюки. Какого черта вы обманываете людей, нам баштарабля? Да. Сейчас я отправлю на исследование тоже, понятно? Кстати, можно вообще спокойно. Да? Мгм. И посмотрим, точно здесь 25 грамм белка или нет. Мне вообще-то белок нужен. А сколько мне надо пить его, допустим, вот это? Одна штука хватит мне в день? Это сколько весит его? 55. Если хотите чисто им белок добирать, 4 штуки вот такие вам надо. Ой, я не выпью 4 штуки. ты Тогда чё? 2 штуки и какой-нибудь творог и мясо кушать надо. Творог и Не мясо. только из него. А вот, как раз мы сейчас будем делать очень ППшные и творожные белковые пирожки. Мы их заморозим специально, чтобы каждое утро я могла встать и быстренько их приготовить. ППшные белковые пирожочки, ждите рецепт. Красная рыба вообще прекрасный источник белка. И самый крутой еще источник белка считается икра. Но икра настоящая, а не да? магазинная, да. То есть вот тут, вот давайте посмотрим. Тут, во-первых, еще полезные жиры есть. Очень колораж не такой. 21 грамм белка на 100 грамм продукта. Здесь 200 грамм. Здесь 42 грамма белка. Это почти половина вашей нормы дневной. А, да? Да, вот эту одну съедаете, плюс 2 вот такие выпиваете. И вот почти норму добрали. Ладно. Фу, я вообще теперь... А зачем вы тогда ее берете? Азалия кушаю. Ну азалия, да. Что это? Голубика? Дорого стоит, смотри. Не, нафиг надо. Охренели, блин. Тут раз только 600 рублей было, а сейчас 800 кой қуандарсың куптерни. Нормально. Такая как бабка такая начала. Азалия, блин, нужна. Чё? Как бабка. Азалия. В кого, интересно, она Вот такая? я тоже знаю, что Аделина недавно задумалась. Я думаю, блин, какой же я плохой пример Азалия показывала. Она прямо там, потому что сидит тоже, как я, как начнет прочитать. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Думаю, господи. Просто посмотрим. Вот рисовая мука на 100 грамм. Блин, не видно нифига. Вот, 80 углеводов, 360 на 100 грамм. Просто ради прикола сейчас пойдем к обычной муке какой-нибудь. Обычная какая-нибудь мука, вот возьмем эту, да? Энергетическая ценность на 100 грамм 340. Здесь даже меньше калорий, чем в той муке. Ну как, незначительно, конечно, типа здесь 340, там 360. То есть на самом деле нету разницы. Пшенная это мука, пшеничная мука, или рисовая мука, или кукурузная. Они все плюс-минус, типа одинакового колоража. Это просто типа дело вкуса, как я считаю. Ну и кому-то, допустим, пшеничную, может, нельзя, там аллергия на пшено, не знаю. Ну типа это вот чисто из-за этого. А так это все маркетинговый ход и фигня это все. Кушайте обычную муку, в ней ничего плохого нет. Главное, не переусердствовать, и все. А где? О, набирает уже печеньки, посмотрите на нее. Только отвернулась на 5 минут, и он уже конфеты. Это мои самые любимые родные просторы. Вы знаете, сколько белка на самом деле в собачьем корме? Серьезно? Да. Сколько?
Много, намного больше, чем в нашей еде. Я иногда такая думаю, это же так дешево, и это так, типа, засматриваюсь на нее. Но мы не сможем это переварить, там же все равно Там они что, кости? Да, из этого всего делается Там же. дерьмо и кости, поэтому так белка, наверное. Ну да. Ну что на меня так смотреть? Я ремень застегиваю. Надо было аварийку, что ли, включить, да? Да, пофигу вообще. Я просто молчу, потому что... Деловая такая, пофиг. Не, я молчу, что обычно, когда такая ситуация происходит с мамой или с молодым человеком, когда еду, меня научили материться. Это классно. Я тоже хочу отучиться, но пока не получается. Тебе придется отучиться, когда у тебя дети маленькие, Валя. Ну да. Или, может быть, ты такой родитель уж, который и дети будут материться, и ты. У нас вот в семье не было принято материться. У меня и бабушка с дедушкой очень редко, и мама, и папа, и мы такие. Я этого боюсь снимать, ты точно не утащишь? Блин, вы меня спалили. Ну скажи честно. Да, бля, пофиг, мне уже вот носить, типа же. Что такого-то? Ну ладно. Главное, чтобы вам не противно было это носить. В смысле, что противно? Не трогай мою кофту. Хорошо. Подождите, часа полтора назад она еще была моя. Полтора назад, все. Видишь, я вот Матрона перепоемана. А потом это будет как с вот этой кофтой Зарининой, я так понимаю. Она будет также лежать одинокой. Итак, дорогие друзья, снова с вами кулинарное шоу и ваши любимые ведущие Акула Кулинарии, Милька Пилька Колбасилька и ее помощница. Не знаю. Ну, у тебя крыса называют. Крыса. Кулинария. Крыса кулинарии, главная крыса кулинарии. Да, и сегодня у нас будет по рецепту готовка чего мы будем готовить там? Пирожков. ПП белковых пирожков от фитнес-тренера Аделины. Кстати, записывайтесь к ней на тренировке. Она вам такую задницу накачает, что все мужики будут облизываться при виде вас. Да, но надо есть эти пирожки обязательно. Если не будете есть эти пирожки, качайте, не качайте, такой задницы, как у Дженнифер Лопес, у вас не будет. Короче, вы, друзья, все знаете, что я как там сейчас на ПП, ну, я не всегда на ПП, конечно, мне, короче, надо очень много кушать белка, друзья. Почему надо белка? Потому что белок, из белка у нас состоят мышцы, а мышцы это наш запас, это наше здоровье, это наша иммунная система. Если у нас не будет мышц, мы будем дряблыми, некрасивыми мармеладками. А они у нас как раз строятся не из углеводов, не из жиров, а из белка, который мы кушаем. Смотри, Аделина, у меня мускул появились, видишь, да, мускул выросли. Или это не мускул? Не, ну это мышца определенная. Да, она накачалась же немножко, видишь? Да. Если бы вы реально прям хорошенечко кушали бы белок и качались, то для этого нужно много времени обязательно. И чем старше, тем больше времени это нужно. Если накачаться в целом, эта кожа могла бы натянуться за счет мышц вот так вот хорошенечко и прям... Короче, надо белок кушать, друзья. Поэтому мы делаем акцент на белковые пирожки. Мы будем вообще рецепты делать из белка, чтобы побольше было белка. Сегодня вообще очень прикольненький и очень легкий рецепт белковых пирожков будет, который делается вообще буквально занимает 5 минут. И еще мы сейчас начнем замораживать, потому что по утрам у меня времени не хватает. Многие фитнес-тренера, многие люди, которые сидят на ПП, они замораживают завтраки, замораживают обед и замораживают даже ужин. Представляете, заранее все готовят и замораживают. И я решила податься ихнему примеру и тоже также замораживать всю свою еду. Итак, мы сегодня будем делать заморозки ПП белковых пирожков. Погнали! Итак, как и любой рецепт ППшный, мы начинаем всегда с того, что у вас в холодильнике должен быть обязательно творог. Вот обратите внимание, что любой ППшный рецепт начинается с того, что добавляем творог. 2 пачки творога, один у нас обезжиренный, один 5%, но это не имеет значения, можете брать любые, хоть обезжиренные, хоть 5%, вообще любые. Далее нам понадобится обязательно вареные яйца, тут у нас 7 штук, 3 штуки обычных яиц не вареных, свежая, либо же замороженная зелень по вкусу, сыр массадам,
это не прям ППшная версия, можно взять легкий какой-нибудь. И мука, любая, без разницы вообще. Кстати, можно и использовать кукурузную рисовую. Да, можно кукурузную рисовую, тоже без разницы. Это дело только вкуса. Да, и мы будем добавлять соль, но по рецепту соль там вообще не идет. Там не Но я не люблю, когда нет соли. Да. немецкий, он же с вкусом определенным, который не все могут. Ну, попробуй, деревенский сок, как здесь. У меня что, ты знаешь, сколько делать? На, попробуем. Нифига себе, со вкусом ты. Ну да ты просто неправильный творог пробовала, какой-то басак, бля, как он дыхан. Сладкий, да? Ну да, я сметану добавила. А, это вы добавили. Я думала, он такой сделан сладкий. Нет. Это Да, как обычный творог. деревянский. Я не понимаю, у меня мама так же, как вы. Как будто бы от слова деревенский, еще вот таким тоном, деревенский, как будто бы от этого продукт лучше становится. Хотя научно доказано, что кисломолочные продукты, молоко намного безопаснее магазинов брать, чем в деревне вообще-то. Потому что там они точно проходят обработку и точно безопасны, а в деревне мы не всегда знаем, что там у коровы внутри в душе. 참치 참치 슈퍼 참치 팔떡팔떡 뛰는 가슴 내 물고기는 어디 갔나 동해 바다 서해 바다 내 물고기는 어디 있을까 참치면 어떠하리 광어면 어떠하리 삼치면 어떠하리 상어면 어떠하리 내 낚싯대를 물어주오 그때 마침 참치 내게 형형 나 좀 데려가요 참치 하 참치 Let's go 팔딱 팔딱 슈퍼 참치 Уфа, чуть на вся на шпагат не села, бля, короля. Хальва-то. Еще бы чуть-чуть ты бы, блин, свалилась. О, боже. У нас есть в Уфе тренера, которые даже занимаются вот такими замороженными продуктами. То есть они сами готовят, замораживают и продают, потому что это намного удобнее в плане времени. И мы знаем уже, какой там состав. А вот в моменте, когда ты утром что готовишь, ты даже не обращаешь внимания на то, положи туда масло, нет, быстро, сейчас работает, и вот. Поэтому очень много денег вы себе сэкономите, если будете сами это делать. Да, на заморозке ты уже, да, без уйся, бажуным хана, шуайта эшлехин гетинга. И замораживаешь. Это очень удобно на самом деле. Вот я думаю, почему я раньше не поняла о том, чтобы замораживать форму. Я же вот манты замораживаю, пельмени замораживаю, голубцы замораживаю. Они тут какие-то программы, нет, я один раз делала. Ты тоже делаешь? Я все по рецепту с творогом попробовала. Все попробовала, мне кажется, да. У меня тоже дома заморозка лежит в 2 морозилки. Что ты замораживаешь? Сырники как минимум. Сырники? Да. А вот эти пишут, по пюрешку. Их я еще не пробовала. Итак, короче, друзья, мы взяли 2 пачки творога и чуть-чуть еще деревенское добавили. Потом здесь у нас 6 деревенских яиц, сваренных вкрутую и пропущенных через терку. И также мы через терку пропускаем и отправляем в эту же смесь сыр. Да, и зелень. По вкусу. Там идет одно сырое яйцо, мы же на большее количество яиц делаем. Соответственно, мы добавляем больше. Деревенское яйцо и деревенский соль. Соль, конечно, говорим же, не идет, но я все-таки думаю, надо чуть-чуть. Чуть-чуть. 3 или 2 все-таки? Я не знаю. Давай 2, наверное, так, да. А давай 3. Хорошо. Да. От сырого яйца же мы не растолстеем. И главное, что пирожки консистенция держалась. Это же из-за этого делается. Ай, блях, ну точно, блин. Повар. Не из-за этого. Повар не ваше дрова. Точно. Повар. И добавляем муки на глаз. Только не на свой, а туда. Ой, ой. Так. Немного нам тоже не надо. Да? Ну да, конечно. Нам же чисто их слепить надо только, чтобы они слеплялись хорошо. А перебарщивать не надо. Ну, Прикольненько, Аделина. Смотрите, друзья, я даже для заморозок закупилась контейнерами. Они очень удобные, оказывается. Вот смотрите, несколько делений. Вот 1, вот 2, вот 3,
и 4. Прикиньте, и они, видите, вот закрепляются, закрываются вот так по этажам. Вот 4 деления. И по бокам вот такие вот, смотрите, защелки. За счет них они так вот ставятся. Вот тут вот ставите сырники или пирожки, или там любую продукцию, короче, котлетки, что хотите замораживать. Все, уже уже крышка машет, шап, закрываете и камера замораживаете. Прикиньте, очень удобный контейнер. Надо же еще такой придумали, господи, специально для заморозки. В каком веке мы живем? Это вообще очень хороший век. Так, какого размера будем лепить-то? Давай маленький сделаем. Я всегда леплю маленькие. Вот такие пирожки, друзья, белковые. Вот примерно я вот такого размера делаю. Вот. Потом их расплющиваю. Можно назвать их пирожки. Можно назвать их вообще сырники. А что? Тоже сырники с творогом же, да, Аделина? Ничего, просто это белковые сырники. А вообще сами по себе, что из творога, это уже белковые называться должны. Вот так, короче, формируем и прямо контейнер. Ну, Аделина, все такие хорошие, что-то у меня сильно расплющены, да? И вот так вот прям чуть-чуть побили, и прямо сразу сюда мы на лоточки выкладываем. Вот, посмотрите. Аделина, давай кувырок. Чтобы этот много можно было вместить и сразу много завтраков сделать. Мы вот сейчас делаем, смотрите, целый таз этих пирожков, да, а по сути мы тратим не намного больше времени, чем на одну порцию. Потому что просто побольше замесил, как говорится, ингредиентов, сформировал, по контейнерам распределил, можно, у кого контейнеров нет, на доски. Просто как раньше мы манты же замораживали на досках. Можно даже железные листы использовать. Вы знаете, что я когда манты замораживаю, использую вот эти вот железные листы. Вот. Вот эти вот такой вот лист торга, тонкий торга. Я манты да, и прямо морозильный камера тага. И замораживаю так. А тут вот для этих я специально купила контейнеры. Получается, мы сейчас потратив почти то же время, что мы потратили бы на одну порцию, мы получаем намного больше пирожков, которые мы потом впоследствии приготовим несколько раз. Хотя времени уходит в целом практически столько же, сколько бы мы приготовили одну порцию. Да, действительно. Да. Экономия времени. Да, это в первую очередь экономия времени, да, действительно. И прикиньте, вот потом у вас всегда готовый завтрак. Давайте бизнес Вы, наверное, сами будете лениться делать эти заморозки. Так уж и быть, мы возьмем это на себя. Да. Пишите для заказа. Да, мы будем замораживать любые завтраки и обеды. Можем делать не ПП. Самое главное, вы заказываете наши заморозки. Мы будем продавать вам. Почему нет-то? Да. Назовем, как назовем? Надо какую-нибудь громкую имя придумать. Я, кстати, давно хотела заморозками заняться. Я хотела тесто еще делать. Ну да, это прям бизнес для женщин. Сейчас же эра бизнес-вумен, не у всех есть время готовить, Да. поэтому они могут покупать. Поэтому заморозки вообще очень популярны. А чем в магазине покупать замороженный полуфабрикат? Элементы, ингредиентами, которые вообще не знаете, что там у вас в блюде. Лучше уж самим делать. Экономия времени и экономия продуктов, экономия денег. Короче, экономия всего. Нет, давайте это не вставим, а вдруг кто-то спит с нашей идеей бизнеса. Да, действительно. Это наша бизнес-идея. Попробуйте только замораживать продукты. Блюда. Стрелка пойдет, Да. как в 90-х. Смотри, как думаешь, вот эти в городе можно делать? Типа, это что там? Можно, только я рядом стоять не буду в этот момент. Почему? Ну, не, надо. Заметно, да, что это тапочки? Ну как вам сказать? Ну, они классные. Короче, друзья, смотрите, вот такие вот у нас получились пышные белковые пирожки. Мы их по контейнерам разложили. И сейчас мы их несем в морозильную камеру, заморожим. Часть мы заморозим, а несколько штук мы приготовим и протестируем. И скажем, какие они вкусные или нет. Мы, короче, сегодня покушаем несколько штук вот этих вот белковых пирожков. Это в свеженьком виде. И еще после заморозки, после того, как мы заморозили их, потом они, когда схватятся, завтра еще мы попробуем их разморозить и еще раз покушаем, чтобы сравнить, вообще вкус отличается свежие, только слепленные пирожки и от замороженных. Вот посмотрим, протестируем. Сейчас засунем в морозилку. Так, давай, Аделина. И все, да? Ага. А,
Смотри, Шанушечка, ба! Офигеть! Какая удобная и необошивлен. Это же надо, блин, что только не придумать, господи. О, самый раз и его торзы. Обалдеть. Блин, очень удобные. Итак, сейчас пойдем жарить свои свеженькие пирожочки. Рядом с килограммом масла по пирожочки, так, да? Вы даже не представляете, сколько вот в этой капле на самом деле калорий. Типа, Да? да, многие вот так не замечают, вот так вроде вы чуть-чуть положили, кажется, а потом на выходе смотрим, и чисто 700 калорий вы туда добавили, а для кого-то это даже половина нормы, ну, нет, Да? половина нормы дневной, это что ж. Да. Поэтому там еще сверху Ой, бля. давайте. Я не могу. Это любовь к маслу у вас, это вообще, конечно. Ну это вообще же мало, Аделина, блин, он Ладно. даже никак не размазывается по Так можно лавовой же вот основе. эту штучку взять и размазать. Вот в том-то и дело, что этой штучки у меня нету. Вот прикиньте, сколько нервов вы уже себе сэкономили, потому что вы же вечно говорите, что у вас нет времени, нервничаете, ходите туда-сюда, постоянно вот так вот. Там, когда не приедешь, вы постоянно, сейчас приготовлю, подождите, и кастрюлю достаете. А тут вот, пожалуйста, на несколько дней, ну, на всю семью, конечно, там, наверное, на 2 раза где-то хватит. Нет, там на 3 раза хватит. Папа утром не завтракает. А, тогда да. Даже не на 3, а на 4. Тогда да. Вот гости приехали, быстренько, шмак-шмак, все. И кушайте ППшные пирожки. Конечно, Хотя они нифига не ПП, вы посмотрите, сколько масла она добавила, это ужас какой-то. Ну хотя бы шуя. Мое сердце не выдерживает ППшную. Итак, короче, с каждой стороны жарим по 5-7 минут. До румяной корочки, потом переворачиваем. Желательно не так много масла. Смотрите, можете такую штуку взять, да? Вот очень полезная штука, она продается там на выбор, где угодно можно ее взять. Она распрыскивает масло очень мало, и как раз сколько вам надо, чтобы не переборщить. Потому что вы даже не представляете, сколько вот эта вот капля масла, вот сколько там, просто ради прикола как-нибудь посмотрите. Я даже за вас посмотрю сейчас. Алиса, сколько в 1 столовой ложке грамм масла? Получается, 1 столовая ложка это 135 калорий. О, бля, начал гореть же, что так быстро. Может, закрывать надо было, может? Нет, не закрывать. Большой огонь поставили, да? Да, на большой огонь поставили. Белковые пирожочки можно готовить в духовке. Я в прошлый раз вам показывала этот рецепт, я готовила их в духовке. Кто помнит, тот помнит. В духовке они точно 100% ППшные будут. На этот раз я просто решила на сковородке их попробовать. Еще хачапури по этому же рецепту готовят. Точно такой же рецепт, просто его выкладывают в одну большую, крышкой закрывают, так вот это она, типа, и получается хачапурька. Кстати, также можно замораживать хачапури. Вот тренеры тоже говняки, да? Ну, короче, там между собой тренеры тоже общаются. А пришла одна клиентка с 3000, это где раньше я занималась. Смотри, какой я сейчас такой леопард. Вот она такие же штучки носила, эта клиентка. Вот эта клиентка, по которой я вам рассказывала. Она носит такие же штучки, откровенно одевается. И один тренер... Ты хочешь сказать, что это откровенно? Ну, и вы же не будете там прям очень сильно открывать. Там, ну, она вот очень... Что открывать? Да, Будут, что ли? Да, сиськи. У меня нету сисек, чтобы открывать. Вот, а у меня есть. Вот когда будут, может быть, я и буду тоже Да. И, короче, прикиньте, один тренер, взял и такой, типа, говорит, кому там сказал, то ли своей клиентке, говорит, не общайся с ней, она же Та клиентка пришла к ней, донесла ей. Это, записала хайповый рилс, который залетел. Но почему за моей спиной, говорит, тренеры шушукаются, говорят, что я, со мной нельзя общаться. Сам факт того, что тренер так сделал, Ну это правда некрасиво. это максимально тупо. Тренера уволили. Ну и правильно сделали. Нечего так за спиной про клиентов всякие слухи распускать. Откуда он знает, что она такая? Охренеть. Да хоть и если знает, он не имеет права такие вещи говорить вот другому. То, что права вы не имеете, я согласна Да. полностью. В этом плане субординация, когда ты работаешь в фитнес-клубе, вот я тоже об этом знаю, что ты должен язык за зубами держать, там мало ли что, мало ли кто. Конечно. Вот с кем я, наверное, никогда встречаться бы не стала, это тренера, они все блядуны. Ой, давай вот это возьмем сторис. Ладно. Правда? Ну, я никогда не скрывала этого. Все тренеры блядуны, пацаны. И те девочки, которые встречаются с тренерами, которые говорят, что нет, мой не такой, вы просто не знаете. Подойдите с администратором, подружитесь, там администраторы столько всего знают. Я работала, я знаю, что это такое. Я хочу сказать, что у меня бывший тоже тренер, и мы согласны 100%. То, что они такие. Ну, да. Ну, у меня нету бывших тренеров. У меня вообще тренер женщина, поэтому я не знаю, правда это или нет. Правда.
Итак, дорогие друзья, мы, конечно, сделали плоские пирожочки. Когда я в духовке готовила, они действительно были похожи на пирожки, они такие толстенькие были. Да, Аделина, когда делала толстые, я еще ее отругала. В итоге они получились не как пирожки, а получились как оладушки. Но их можно любой формы делать. Вот это знаете, друзья. Сейчас мы их продегустируем. Аделина сказала, что надо Греческий йогурт. с греческим йогуртом. Можно и со Достойная замена сметане, более белковая. Потому что это хорошее. Вкусно. Бляха-муха, вкуснее. Вкуснее, чем в духовке, между прочим. Ну, естественно, столько массы добавить. Готовьте обязательно. Очень вкусные. Смотрите. Вот я разделила, да. Смотрите. Здесь что? Это творог такой цельный попался. Ничего себе. А нет, это за сыр. А от сыра много чего зависит, тоже какой выберете. Когда обязательно попробуйте приготовить. Много времени не занимает. Очень быстро готовится. И офигительно вкусная. Но я поняла одну вещь. На сковородке на масле, когда жаришь, намного вкуснее, чем в духовке. В духовке я делала как ПП пирожки. Они прям действительно выглядели как пирожки. Я в форме пирожков даже придавала. А тут мы сделали как оладушки и пожарили их на сковородке. Блин, очень вкусно. Надо было, блин, побольше наделать, заморозить. На весь месяц, блин. Ну да. Короче, на весь месяц надо замораживать. Девчонки, это просто бомба, потому что завтра еще замороженные мы вытащим и пожарим. Мы сейчас пожарим, я еще хочу. Блин, давай завтра. Это я вообще-то на неделю делала. Не корми, злая мачеха. И так меня в Инстаграме затюкали, злая мачеха. Халимды вот разговаривали. Знаешь, Зарина, я так к тебе привязалась, да. Я вчера ночью спать легла, еле лежу и думаю, блин, Зарина менде мне тапки красоту, конечно, манекен менде мне, наверное, платье. Но вы об этом не думаете, вы Вот мне уже алтарь, где вот там что-то, как же я буду, что мне делать, когда вот там ты мне уже, знаешь, как будто родная сестра. чувствую, то, что уже родные люди могут. Меня Альберт не родная. Все смешно было. Царина, это момент отправила мультик, что переживаете? Он за тебя всегда переживает. А меня не синди баха, он это ринина гуде. Я к тебе очень искренне привязался. Даже это, знаете, Зарина, мы не мяты, мешали в этом жить в мире генел. Самое главное, обратите внимание, я ж Егет Тахаранул. Спасибо, Титкина, в коротких шортиках. На коротких шортиках, так что пускай Альберт боится. Хорошо выглядит. Мне сейчас только осталось операцию сделать. Вот же у меня. Нифига это не Немножко классно. осталось. Для идеального тела не так много. Скидывать ничего не надо. Ты сейчас худеешь. У меня ребенок маленький, я его откормила в январе. После этого начала ходить. В декрете не сидите, получается, работаете, да? А кто за ребенком присматривает? Сейчас в садике он, да ему уже 2,8. Этот магазин мы как раз открыли тогда, когда он у нас родился. У нас до этого только в Ультре был островок, 6 лет. И когда у меня родился ребенок, мне казалось, что все что-то делают, развиваются, магазины открывают. А я вот в своей Ультре сижу, именно то, что есть ребенок, подтолкнуло на то, чтобы что-то новое создать. Потому что Сорока много лет была только в Ультре. Помните, наверное, да? Там островочек Нет, разные. я вашу Сороку знать не знала, пока здесь квартиру не купили. Многие, кстати, не знали о существовании Сороки. Вот когда только здесь открылись, уже многие начали узнавать. И когда я начала сюда ходить, многие начали узнавать про 100%. Сороку. Да. Многие приходят именно вот за этим зеленым колье. Я, кстати, не могу глаз оторвать и прям на него смотрю. Ага. А я еще, видите, как сочетаю. Один молодой парень, официант подошел и говорит, у вас красивые украшения. Так приятно. Да, а мне как приятно было. Я такая думаю, ого, оказывается, я говорю, это на стиле. Классно. У нас, кстати, многие звезды бывают. Например, Гузель Муразова часто к нам приезжает. И я у нее спрашиваю, она же много по городам, ездит, гастроли. Я говорю, вот скажите, вот есть ли в таких городах что-то такого, да, ну, интересно, почему такой человек яркий, много где бывает, приезжает, и потом она говорит, Эльза, нет такого выбора, как у тебя, поэтому каждый раз, когда мы приезжаем, к вам выбираем, и там многие украшения, которые у меня на сцене есть, это тоже наши. Короче, бунда Ильган, глаза разбегаются.
Мен сразу үйрегіме тұтына баштаймын, думаю, сколько же я денег потрачу здесь. Я же люблю теги бүлектер, кішерге бүлек етерге өте. И мен бында келем де, и сразу бірнесе теги украшение закупаться етем де, прям сразу в пакетиках. Әдірлеп қоям да, и прямо мен машинала йөрі. И бірегіне мына теги бархам, қонаққа, вдруг там у кого-то, получается, там день рождения, вот чисто случайно узнаешь, или там какое-то событие. И мен туда да бүлек етем. И это очень удобно. И женщины просто в восторге, потому что украшения женщины же все любят. Проходила мимо, она так меня красиво заговорила, что я опять зашла сюда. И сейчас опять, наверное, что-нибудь куплю. Пользуясь случаем, Заринага я ничего не дарила. Я же всем передарила, а Зарине вот не дарила. Так что, Зарина, давай выбирай. Обычно, как бывает, заходишь и сразу видишь то, что тебе нравится, а здесь тебе все нравится. Все нравится, вот именно все. Мне даже у Эльзы, знаешь, вот закупилось столько много всего, и они у меня лежат, мне даже кеймейм, представляешь? Но готовал там, блин. Вы еще умеете продавать, блин. Вы красиво говорите. Но когда к нам приходят новые консультанты или какие-то у нас оперативки, я девочкам всегда говорю, у нас нет цели вот, купить или там обижаться, да, если что-то покупать. У нас есть цель, чтобы каждое утро, когда девушки открывали свои шкатулки, видели украшения и вспоминали, где они это купили, кто им это подбирал, потому что это тоже важно. Конечно. А у нас тут товарларда говорят, что товарный олганда кишесная повысила. Не знаю, как у вас там тоже. Мне нравится еще этот продавцы-консультанты здесь. Девчонки вообще молодцы. Я вот прихожу, да, когда на подарок выбираю, Эльза сразу спрашивает, какой возраст, где работает, кем работает, во что она одевается. И мен веселя берем, да, и Эльза шул характеристикаларға қарап, подбирает украшения. Элина же, да? Элина. Да, мне она нравится. Я ей даже подарок сделала, потому что она мне понравилась. Кстати, когда Эльза мне предложила вот такое вот сочетать серебро с золотом, я говорю, нет, я так не сочетаю, я так не ношу. А потом, когда я попробовала, она говорит, попробуйте. Я попробовала, надела, и мне понравилось. И я теперь всегда сочетаю серебро с золотом. Ну еще и на руках. на загорелом теле, смотрите, как классно. Летом прям золото очень хорошо смотрится. Я вам сейчас вот такие серьги покажу. Нравится, как у меня в золотом цвете? Попробуем? Давайте. Классно, да? Да, очень красиво. Вот особенно с кафами. Смотрится просто огонь. Огонь. Ой, как красиво. Смотрите, какой красивый кафе. Девчонки, носите вот это кафе. Кафе же, да? Кафе. Девчонки, носите вот такие вот кафе. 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 Короче, это просто смотрится бомбически на ухах. Очень красиво. На да. ушах. На ушах. На ушах. Давайте, На ушах. стойте. Девочки, обратите внимание, смотрите, как красиво смотрятся вот эти вот кафы на ушах. Да. Вот это, между прочим, я 45 лет начала носить, и то мне тоже Эльза подсказала. Вот попробуйте, говорит, вам, говорит, понравится. А я говорю, да нет, какая-то ерунда. Ой, я помню этот день, вы такие, нет, Да. не надо, я такое не ношу. А я же много чего, я когда первый день сюда зашла, я говорю, нет, я это не ношу, нет, это не мое. А Эльза такая, ну попробуйте вот это надеть, попробуйте вот это. И все, у меня весь вкус поменялся, весь стиль поменялся. И мы накрага, кадар, ошуна кафе, кип, юрыга, это вообще шикардосно на ушах смотрится. Это просто бомбически. Ваши уши заиграют новой жизнью. Это вот правда. И вот я сейчас удивляюсь, когда девочки, да, вот не носят вот такие штучки. Это же вообще круто смотрится. Даже в тот раз один мужчина, я не буду говорить, да, наши друзья, семейная пара инде, и меня танышкатын ире, даже посмотрел вот на мои вот эти кафе, да, и своей жене говорит, а ты что такое не носишь? Она даже заревновала. Да. Поэтому, девочки, видите, даже мужчина обращает на такое внимание. А вы бы ему сказали, можно у нас подарочный сертификат купить? Подарил бы ей? Я сейчас ей подарю, вот как Я раз сейчас ей подарю. Да, я сейчас ей подарю. Я же люблю подарки делать. Сейчас я ей подарю, подберу ей. Зарина я сюда взяла, я говорю, с собой взяла, чтобы она поснимала меня. Это в итоге, смотрите, снимаю ее я, мана караган, ошундай балда калган, ошундай балда калган, ошундай. В смысле, я же тебе дарила такие Это сережки. белые. Красные не совсем подходят, белые это другое. И что, ты вот это все возьмешь? Нет, не выбирай, я вам говорю, помогите выбрать ты. Ладно. Это тоже красиво, Зарина. А на ушах, блин, это тоже красиво, и это тоже красиво. Ну, конечно, я некрасивая себе не выбрала бы. Уже смотрите, девчонки, что я купила себе. Это просто бомба. Сейчас покажу поближе. Вот, смотрите, вот такая вот цепочка Эльза мне посоветовала. Оказывается, ее носят на джинсах. Смотрится очень прикольно, да? Смотрите.
Но вот это надо спрятать, она сказала, потому что слишком на мне много украшений. И вот акцент на нем. Вот да, инхан настроение вот какие-то. Вот когда украшения покупаете, да, девчонки, поднимается настроение. А, смотрите, еще я новое колечко взяла. Вот оно. Вот это вот. Сейчас покажу. Оно вообще классное. У него еще браслет есть. Я точно сорока. Зарина говорит, вы ходячий магазин. Вот это вот колечко бомбическое тоже. Я выбрала вот такой вот комплект. Такие сережки необычные, очень красивые. И вот такое вот кольцо. Но на деле оно супер красивое. Спасибо большое! Пожалуйста. Спасибо. Поэтому, ребята, приходите сюда на работу. Мы ищем новых сотрудников. Нафиг, я разорюсь на сотрудников. Да. Нет, на Макае вы только любимый покупайте, а не любимый не покупайте. Мне кажется, это супер-супер необычно. Очень красиво. А вы что новое еще берете? Еще вот новый браслет сделали. Еще на теле мест много. На теле места еще много. Тут дофига, банда дофига, Банда. банда дофига, Банда. банда дофига, банда дофига, банда. Магазин сорока на мне. Я могу ходить и продавать уже, прикинь, киди парам и гаты парам. У меня на выбор, банда. Мы даже свои сумки забыли. Ищи кассов тура, телефондар, я таплем, банда. Без дунян, он Какая это что за колечко? Когда я видела. Ладно, это в другой раз. Сейчас я вам покажу один браслет. Сейчас еще один браслет покажу. Мы его дарим при покупке от 10 тысяч рублей. Она такой? А что у меня 10 тысяч набралась? Вот ни разу не дарили мне ничего. Даже браслет подарили. Что ты там увидела опять? Я сюда не подходила. Все, не надо туда подходить. Ну, блин. Ах, господи. Давайте, кто последний выбегает из магазина, тот лошара. Как я еще по-другому сорвала. Давайте просылкать как Зарина банан. Ой, а где машина ваша? Не подходите ко мне, Эльза. Все, я пошла. До свидания, спасибо большое. Золотая. Давай, правильно. Только фигналась-то. Боже мой. Вот всегда так, Зарина, вот всегда. Инхаганда, все. Вот. Теперь ты меня понимаешь, да? Угу. Вот скоро ты тоже будешь вот так вот ходить, как я. На самом деле это ужасный магазин. Это ужасный магазин. Это просто ужасный магазин. Да еще мы столько денег потратили, между прочим, блин. Спасибо большое. Это вообще очень красиво. Девочки, вы в Сороку ходите, нет, да? Не особо. Да? Не ходите, это ужасный магазин. Там много денег надо потратить. А у вас же вот подвеска из Сороки. Не особо. Я говорю, не особо ты. Я сразу узнала, что это из Сороки украшения. Я тоже вообще-то юрист с образованием. Ты представляешь, что я юрист? Мне же не специальный колледж образования. И вышка меня бриллиантов Прям идея. как из Альберта балерина. Я 6 разных присосок заказала. А потому что это потом можете увидеть какого-нибудь другого присоску классную и сказать, типа, вот, блин, Зарина, почему ты мне такую не заказала? Типа, это я вам все не заказала. Из-за кондиционера у меня в последнее время. Здрасте. Отсюда заходить, да? Швейница? Да. Ладно. Сейчас я зайду такая. А вы за этими, да? Зачем? Нет, я к Елене. Елена приехала? Нет, еще. А, нет еще? Ну ладно, я подожду. Короче, Дуфтар, я приехала к Елене, вернее, в ее швейный цех, где я отшиваю свои вот эти свитшоты, которые я называю свиншоты. Мне нравится больше почему-то свиншот. Ну, интересно же звучит. Ну, с этими надписями «Байбися», «Матурбися», «Бизнес-бися», «Автобися». Так вот, я хочу сейчас в новом формате их отшивать. Не такие толстовки, да, но еще юкарах материалдан из тонкой ткани хочу лонгсливы делать. Потому что сейчас лонгсливы в моде. Вообще все сейчас носят поголовно лонгсливы. И мужчины, и женщины, и дети, и подростки. Они вообще в тренде. И поэтому я подумала, думаю, пускай не только будут свиншоты, но и лонгсливы будут с такими надписями. И вот приехала этот швейный цех. Пока что Елены, оказывается, нету. Сейчас ее подождем. Вот, кстати, ее в подвальном помещении вот Хелен Грей. Тебя такой. Почему-то, знаете, что?
многим, оказывается, нравится почему-то вот это, английское имя Грей. Почему, да? Интересно. Элвин Грей. Елена Грей. Почему Грей? Вот зарвите, башкурттар уже старый этой. А почему-то взяли вот такой вот этот ник себе, да? Имя себе взяли. Инстаграмное. Елена Грей. Они, наверное, думают, что это звучит очень интересно, очень круто. Ну, может быть, так и звучит. Вот Элвин Грей. Элвин Грей вообще башку. Какого черта он этот? Как там его? Элвин Грей. Странно, да? Элвин Грей. Круто. А у меня просто Милюша Шайхлисламова яблоко. Может, мне тоже надо новое имя взять. Допустим, там как там его? Миля Шейх. О! Нифига себе! Я себе имя придумала. Миля Шейх. Ну что, звучит, да? Ирина Шейх же есть? Я, между прочим, может быть, ее даже родственница. Может быть. Кто его знает? Всяко может быть. Короче, друзья, я здесь зашла в швейном цеху, в туалет у Елены Грей, да? И хочу вам показать туалетную бумагу в туалете в швейном цеху. Это просто прикол. Вот. Это просто тряпочки вот такие вот, смотрите. Вот, смотрите, их несколько штук тут. Они возле унитаза лежат. Представляете? Это такая туалетная бумага. Прикиньте. А я такая зашла и смотрю. Тут написано: не бросать тряпки в унитаз. Если я увижу по камере, что после вашего похода забился унитаз, лишение недельной зарплаты. Понятно. Недельную зарплату лишат, если засорится унитаз из-за этих тряпок. Прикиньте. Девочки, а что у вас с зеркалом? Почему оно показывает этот стройный, вытянутый, удлиненный? А? Это типа, чтобы девушки себе похудей казались? Представляете, Муздуфар? Они здесь установили зеркало, да, которое показывает супер стройный, вытянутый прямо, как тростиночка. Обалдеть. Нарочно. Типа одел ихнюю одежду, которую они отшили. И такой: о, я в этой одежде просто стройняшка, шикарно выгляжу. Вот так подумали люди и сразу такие: о, все, нет, отшиваем такую. Представляете? Вот такие зеркала, кстати говоря, еще и в магазинах устанавливают. Кто не знал, знаете. Да все уже знают. Простите, пожалуйста. Здравствуйте. Я, как всегда, не накрашена. Вы после фитнеса, что ли? Нет, только на фитнес. Прекрасно выглядите. Спасибо большое. Как у вас дела? Хорошо. Загорелась с моря, что ли? Да нет, я давно на море была. Потрясающе У меня загар выглядите. вообще долго держится. Спасибо большое. Как всегда, съемка. Да, у меня съемка. Я уже в туалете у вас сняла. Да? Я вот только думаю спросить у вас, можно это выкладывать? Нет, у вас там вместо туалетной бумаги? Это же прикольно же, Елена. Можно, да? Да, конечно. Мне разрешили эту съемку выложить, друзья. Я без разрешения ничего не выкладываю. Знайте об этом. Ой, я уже прямиком в ваш офис. Да, идемте. Смотрите, у меня тут, Милюша, как всегда, погром. Творческий, Да, беспорядок. зато какая вот шикарная шуба лежит. Завязшие цветы от поклонников, даже выкинуть некогда. А что, у вас мужа нету, что ли, получается? Есть, как это, Да? муж есть, 3 детей, муж. Трое все. детей, муж. Многодетная мама. Ох, так шикарно выглядите, Спасибо, мама. спасибо. Стараюсь, работаю над этим. Да? Это что, вы каждый день занимаетесь фитнесом? Нет, не каждый день. Такая красивая сумка. Да, в детском мире купила. Да вы что? Да, прикольно же вам подходит. Еще кулички. Да, это вам гостиница, Ой, Елена. зачем? Мне удобно. Там, короче, деликатес лежит. Вот смотрите, себе, это что это такое? пазы. Это очень Язык? вкусно. Нет, это, знаете, конская колбаса. Прикольно, я люблю конину. Это, короче, знаете, надо ее варить. Короче, сначала Я смогу, разморозить Милюша, надо. я вообще не хозяйственная. Вообще легко варить. Короче, вы ее размораживаете, Да. кастрюльку ложите, да, Ага. протыкаете в 3 местах Ага. и варите где-то 1,5-2 часа, лучше 2 часа, на медленном, на среднем огне. Ага.
И потом Сколько часов? вынимаете, как мясо вынимаете, пускай немножко остудится, разрезаете, как вот такие вот кусочки, как колбаски. И это офигительный Да. деликатес. Это национальное башкирское слюнки блюдо. Нет, это очень вкусно. Классно, Просто спасибо офигительно, вы большое. язык проглотите. Это очень вкусно, думали? пожалуйста, только это сами едите. Конечно. Вы потом, Я вам вы потом еще, видеоотчет скину, как вы я потом это- еще у меня спросите, скажете, где взяли. Я заказываю только у одного человека. Короче, взяла такой костюм. Потом он мне понравился. И я такая думаю, может отшивать сначала костюм, думала, да. Сейчас я вам покажу, как он мне сидит, он, да. А потом такая, думаю, Азамат говорит, типа, костюмом плохо идут, может верх отдельно отшивать только и все. Вот он. Классный, да, вообще. Очень прикольный, и материал, смотрите, не тонкий, такой плотный. Мне очень понравился. А дизайн какой хотите? Я вот точно такой хочу, да, только без этих надписей, без звездочек. Вот это оставить, вот эти места, да. Потом, а здесь уже вот эти мои надписи. Мотор бися, бай бися, бизнес бися, я вот так думала. Но смотрите, он, знаете, он сел. Сейчас я покажу вам, какой он был. Вот это не стиранный. Я их 3 штуки взяла, разных Что за цветов. магазин? Я тоже хочу такой. Прикольный, да? Не скажу, какой магазин. Розовый. Давайте отшивать, вы у меня купите. Ну, хлопок, он садится, да. Да, я его постирала. Я, конечно, может, неправильно постирала. Надо было деликатная стирка или что. Но он сел красиво. Заметьте, да? Я много засел. Да. Так классно, так с шортами даже. Да, я, короче, и с джинсами ношу, и с юбками Такие, ну, ношу. красиво у вас вообще. Вот я немножко еще подкачала, поэтому более-менее Спортзал стали. ходите, Да, а так они Потрясающе вообще страшные были. Очень красивые ноги. Спасибо. Ну, у вас тоже шикарные ноги, вы вообще Барби. Ну вот такой вот. Так Прикольно, прикольно, да? смотрите, вообще очень круто. Да, мне тоже очень нравится. Материал так мне нравится. В нем не потеешь, ничего, такой классный. Что у вас на ВП происходит? Вы торговали же, да? Да, ну вот парни говорят, на 1,5 миллиона ставили. Ну ладно, 1,5, у нас на 35, Леша. 35. Вообще. И еще на данный момент это не осознаешь, ну, пока физически, пока в принятии, ну, это, конечно, ужас вообще. Пока я не знаю, что делать. Клиенты, которые мы еще другим шили, от вас, кстати, девушка приходила, тоже все перестали шить, такое сейчас затишье. Ну, все в шоке пребывают, не знают, что делать, наверное. Да, даже слышала, что ВБ будет банкротство объявлять. Интересно, правда, нет? Да. Видели, наверное, в Инстаграме все рассказывают про то, что сгорело вот это весь товар у селлеров, да, и все в шоке, не знают вообще, что делать. И вот у Елены, оказывается, сгорел товар на 35 миллионов. Представляете? 35 миллионов. Как вы вообще... Мы тяжело, мы в шоке, но я так как предприниматель веду свою команду, говорю, что просто держимся, сейчас как-то нужно этот месяц переждать, найти новых клиентов. Во-первых, сгорел не только наш товар, а наших клиентов, которым мы шили, у них там вообще на 100-150 миллионов. И, естественно, они сейчас ничего не шьют, у нас цех просто встал. Ну, какие выходы? Мы сейчас участвуем в тендерах, ищем клиента с Озона крупных, если вдруг у вас кто есть, ваших подписчиков, кому нужно много шить, мы с радостью будем отшивать, поэтому такой период, но нужно пройти и идти дальше, как бы я никогда не отчаиваюсь, но то мы и предприниматели. Нифига себе! Крутая! Прикольно, да? Почти как у вас. Да! Ну-ка, а вот моя. И подружки. Да. Как будто собачки, блин, завели, блин. Очень прикольно. Это вы что, сами, что ли, Я сделали? прям заказ заказывала. Ну, ручная работа, да, девушка делает. Вообще прикольно. Вообще сфоткаемся? классно. Да, давайте. На мой тоже Гелик у телефон вас можно? шикарный. Это в прошлый раз было интересно. Ваш гелик стоит, и у меня рядом матчи стоял такой. У меня же не массовое производство, не массовый пошив. И выпускаю я вообще в маленьком количестве. И вообще это выпускаю я для чего? Для того, чтобы просто вот, как мой мерч, чтобы был там башкирская домохозяйка, вот эти свитшоты, типа вот с такими, как там, с моими словами, потурбися, байбися. Хочу, чтобы люди вот через эти мои свитшоты, как бы, чтобы мои вот эти свитшоты с этими словами как бы ассоциировались со мной. Поэтому я и выпускаю эти свитшоты. А сейчас вот даже Альберт мне говорит, зачем тебе это надо? Вот я сейчас хочу новые модельки отшивать. Альберт говорит, зачем тебе это надо? Если вдруг опять, говорит, что-нибудь будет, вдруг опять какой-нибудь склад сгорит.
И опять мы вложимся деньги, да, и по нулям. Какой по нулям? В убыток уйдем. Банкрот будет. Короче, не знаю. Но мне охота и дальше отшивать. Мне охота новые модельки выпускать. Потому что мне самой это очень интересно. Мне как хобби мне вот нравится. Я, конечно, с этих свитшотов, вообще с костюмов, ну вообще с одежды, в общем, у меня небольшая прибыль. Абсолютно. Я вот вкладываюсь туда, да, а прибыль там вообще вот такая мизерная. Это чисто вот, знаете, как хобби только я занимаюсь этим. Альберт, конечно же, недоволен, то, что я занимаюсь таким убыльным производством, в убыток себе работаю. Но не все же должно приносить хорошую прибыль. Я же говорю, опять-таки повторюсь, выпускаю вот эти свитшоты, чтобы они ассоциировались со мной. Мне вот интересно самой. Я больше даже их, знаете, раздариваю, чем даже продаю. Мне даже Азамат говорит: Леша, давайте, говорит, лучше, говорит, давайте не будем, говорит, отгружать на склад Wildberries, говорит, лучше сразу, говорит, раздарите и все, говорит. Он даже мне